Нас же с самого раннего детства готовили к бою. К бою с судьбой, системой, врагами и к бою с собою. И когда другие учились играть на скрипке и добивались успеха, ты с фанатизмом до блеска полировал доспехи. Тебя же, когда раздавали счастливую молодость, не позвали. И ты прошел все бои, назначил себе медали. Бережешь эту память, тычешь в лица, баюкаешь на груди. Мол, мне дали такую тяжелую ношу, но видишь, я смог унести. И ты думаешь, что силен и справишься в одиночку, что однажды в этой войне удастся поставить точку. Но когда начнешь задыхаться от груза, проситься, чтоб отпустила, помни, что за тебя всегда есть кому молиться. И в этом сила.